Просто посмотрите, какой выбор сыров здесь в Ашане. Ну, это типа, как мы называем, типа голландский сыр наш, да? Вот это чисто региональные сыры. То есть это вот... Это все там специфический сыр, именно только в этом регионе делается и больше нигде. А это вот национальные сыры. такие, что каждый пока будешь пробовать по чуть-чуть, устанешь но, а вот здесь есть уже пошло отдельная красота ну это немецкие сыры это на любителя есть... здесь уже типа интернациональные сыры и вот здесь -то идет немецкая я вообще искал французский сыр Бри вот посмотрите сколько его здесь это вот чисто, вот это настоящая Голландия это голландские сыры потом пошли нет, для тупых кожев просто рисуют это вот швейцарский сыр настоящий и вот насто и вот пошли уже французские я здесь бри искал и такие и и просто посмотрите да тут есть бри но даже сыр бри нескольких вариантов здесь. такой бри такой бри, такой бри. Да, это уже камамбер. Короче, это только бри. Я насчитал раз, два, три, четыре вида только бри. Потому что мы вчера брали там набор, и там бри Такой попался вкусный, прям сладкие. Кто в жизни не ел. И это только... А, ну это же не все. Это так... Ну есть вот такие кусочки небольшие. Для тех, кто любит сырок. Сырок. А, вот это еще тут наборчики классные. Mm. Это чисто такое по Ну и здесь тоже вот сыры. И здесь сыры. И, это все еще а, интернациональное. Ну это типа такое. Не очень Дорогая, Короче, с выбор сыров такой же, как автобусных билетов на сайте Рубикон.